будем разводить костер на море. Вот мы сейчас возьмем такие вот иголки, немножко сухих веточек, как у тебя, и пойдем с помощью огнива попробуем разжечь костер. Готово? Я думаю, этого будет достаточно. Нам нужно создать защиту от ветра. Как надо такую укладываю стен. Помоги меня перевешивать. Ой! Помоги поставить его туда. Надо сначала это так вот сломать. Я Надеюсь, вижу, возьми вот эту группу и положи сверху. Аккуратненько. Ага. Супер. Ты должна создать достаточное трение, чтобы по ее получились искорки. Нам надо еще дома потренироваться, хорошо? Давайте. Давай я... Дуй, мама, дуй! Дуй, мама, дуй! Дуй, мама, дуй! С помощью огня у нас не получилось. У нас есть зажигалка, мы купили. Let's go, go! Гласит. Подойди. Подойди поближе. Я боюсь. Папа, бумага как раз оказалась. Маленький огонек. Гори, ясно, чтобы не погасла. Давай, ты. Пап, как будто я типа писала бабушке цветы и что-нибудь делаю такое. Потухаю. Ой, горячий. Вот у нас здесь сейчас будет пожар. Показывайте, кто меня сейчас смотрит. Ну хорошо, зажгли огонь. Сначала на снега, потом загорелся. Не убивай печеньки. Мы еще будем